нас новое видео с грузового стапеля. Значит, обратился к нам постоянный клиент. У клиента большой парк машин, обращается он к нам по абсолютно всем вопросам, по всем вопросам ремонта грузовой техники. С одной из его машин произошла неприятность. Машина попала в ДТП, в результате которого была повреждена рама. То есть ее повело в передней части, крутануло, и в задней части согнуло два лонжерона. Мы сейчас это все вместе с вами увидим. Сразу скажу, что снимать данное видео было достаточно сложно, так как процесс беспрерывный и долгий. Я не мог постоянно с камерой находиться рядом с мастером. Но в целом, я думаю, я еще не приступал к монтажу видео, но в целом, я думаю, получится нормально. В данном случае у нас повреждения не самые сильные, которые можно встретить. Встречаются намного серьезнее поврежденные рамы. Была недавно у нас вот рама одна, ее отремонтировали, к сожалению, я ее не успел снять, пропустил этот момент, остались только фотографии. И если вам эта тема интересна по правке и ремонту рам, оставляйте комментарии по этому поводу, и я попытаюсь подловить такую серьезное какие-нибудь повреждения, поврежденную раму, снять для вас и показать ее ремонт и восстановление. И забегая вперед, отвечу на некоторые комментарии. Некоторые люди начнут писать, что вот теперь начнет жрать резину, машина начнет ехать криво, рама заржавеет, рама сломается вот в этом месте. Значит, все это полная ерунда. Действительно, можно допустить такой момент, если это будет сделано, то есть работа будет проведена в каких-то там гаражных, грубо говоря, условиях, и будет делать это непрофессионал. У нас люди работают достаточно давно, имеется все необходимое оборудование, стапель полностью оборудованный, инструмент достаточно дорогой, рамы промеряются в процессе ремонта, рама промеряется, когда уже накидывается на нее там траверсы, промеряется рама также, когда одеваются оси, передняя, задняя. То есть все это мы посмотрим в данном видео. Машины, которые от нас уехали, отремонтировали мы достаточно большое количество рам. Никогда машина никакая не возвращалась назад на какую-то доработку, либо с какими-то претензиями. Наоборот, у нас постоянно имеется база клиентская, люди едут, ремонтируются. Я думаю, если сейчас кто-то из таких зрителей смотрит это видео, они подтвердят мои слова в комментариях. На этом вступительную часть закончим и приступаем к просмотру видео. Всем приятного просмотра.
нас получилось. Надеюсь, вам было интересно. Открыли вы для себя что-нибудь новое. Опять же, повторюсь, если вам интересны видео про ремонт рам, оставляйте по этому поводу комментарии, и я буду снимать такие видео. В данном случае у нас повреждения были не сильные. В последующем я постараюсь подлавливать моменты, когда будут сильно поврежденные рамы, и там, где ремонт будет намного более сложнее. Благодарю всех за просмотр, за ваши комментарии. До новых встреч!